Привет! Меня зовут Ольга, и я предлагаю вам рисовать гуашью вместе со мной. Подробнее о материалах и их подготовке вы можете узнать из первого и второго занятий. Ссылки на них даны в описании под этим видео. Если у вас уже все готово, то начинаем творить! Привет! Сегодня мы с вами нарисуем небольшой водопад. Возьмем большую кисть, белую краску и верхнюю часть листа загрунтовываем. Половинку примерно листа можно загрунтовать. Берем кисть поменьше, синие краски. Можно одного цвета, двух цветов. Можно добавить желтенького, если хочется. Кисть вытираем. Берем белую большую кисть и один раз по одному месту добавляем белого. Это у нас подсохло. Все это растираем. У нас получилось небо. Берем коричневую краску и рисуем небольшую горку. Произвольно. Может быть, где-то выгибается там, с выступами какими-нибудь. Закрашиваем полностью. Сверху добавляем, кисть вытираем, чуть-чуть охры, как бы отблески. Добавляем цвета. Берем черную краску и рисуем еще одну гору. Она у нас будет более только плоской, не такой возвышающейся. Вот примерно вот так. И здесь мы куда-то. То, что рисуется ближе, оно обычно темнее. Поэтому дальняя гора у нас светлая, а эта у нас гора темная. Тоже полностью ее закрашиваем.
Можно подлиннее сделать. Так вот даже. И на черный мы добавим уже не охры, а коричневый цвет. Немножко. Кое-где. Он спускается с горы. Теперь нужно подождать, пока подсохнет краска. Вообще есть один нюанс такой. Водопад у нас всегда будет стремиться, ну, так как вода стремится вниз, то и водопад у нас всегда будет рисоваться, стремиться вниз. То есть он никогда не будет у вас в бок. Даже если там какие-то уступы будут, то он как бы прерывается, и все равно дальше он будет у вас вниз, строго вниз всегда. У меня уже подсохла краска. Можно рисовать. Подсохла? Нет, не подсохла. Чуть-чуть. Чтобы, если очень много краски, можно немножко салфеткой убрать. Чтобы нарисовать водопад, берем пальчик, желательно чистый какой-нибудь, белой краской, наносим ее. И потом смахивающим движением она у нас стремится вниз. Внизу она впадает в озеро, например. И там она пенится. Также пальчиком рисуем пенку. Где-то воды погуще падает, где-то поменьше. Пальчик вытираем.
Водопад у нас в горах. В горах иногда встречаются деревья, например, ели. Поэтому мы сейчас возьмем кисточку. Я, например, возьму щетинку 8 и какой-нибудь зелененький. Нарисуем. Пусть у нас, допустим, будет вот здесь елочка. Елочки мы уже учились рисовать. Делаем кисточку плоской. И набираем на кончик. Рисуем ей ветки. Еще елочку, допустим, нарисуем с другой стороны. Маленькую. Такую малышку. И пусть у нас прямо около водопада тоже будет расти елочка. Пусть даже повыше будет. Обязательно закрываем ствол дерева. Можно добавить другого цвета зеленый. Немножко. Также чуть-чуть по веточкам пробежаться. Можно совсем светленьким. Можно, вот у меня изумрудный. Вот. У нас получилась такая картина. Водопад в лесу. Всё. Можно ставить подпись. До новых встреч!